Серый друзья, с вами сегодня видите, нам сам разработчик скинул меня от киберхакера. Сегодня мы будем смотреть этого обзорчик на киберхакера. Вот такую вот мини-жичку нам скинули. Мы сегодня же повеселимся с маньяком. Сначала смотреть. Нам надо 10 подписчиков на Нового года. Ну, ребятки, начинаем. Сначала начнем с главы Аллах и заканчиваем. Работа немного затянулась. Мне пришлось... Ну, самое последнее было. Так, сразу отмычку можем не брать. Сразу, знаешь, что у нас тут есть телепортики. Так, откуда игрок? Вперед. Все, погнали. Ну все. Ой-ой-ой-ой. Нужно выбираться отсюда. Ой, что не туда. Все, мы в клетке. Все, у нас наконец появился этот. У нас какая-то графика тут не та. Сразу пойдем к маньяку. Что у него там? Маньяк творится. Ой-ой-ой. Видимо, у него тут дела плохи. Ну, как плохи. Хороший, только тут. Я теперь могу ходить тут. Дальше пойдем в голову Юджина. Что-то с самой собакой не происходит. Тут, видимо, это. Можем сюда зайти. И можем также, вот, смотрите. Вниз телепортик. И мы сюда. Значит, вверху у нас есть выделенный, наверное. Так, дальше. Собираем подарочек. Давайте пошумим и пойдем куда-нибудь. Так, это был Торез. Это не то вообще. Нашли молоточек наш. Твою же мать! Все, погнали. Порты вверх. Нужно поскорее вернуться в клетку. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, походу, не туда запрели, ну ладно. И такое придешь, где у нас не достанет. В принципе, на крыше даже еще лучше. Попался! Ну вот он. Вернулся в меню. Все, теперь он меня может ловить. Давайте посмотрим на это зрелище, где он нас поймает. Все, погнали за ним. О, один циферку заметьте. Сюда нас как бы не пускают. Это понятное дело. Погнали на вышку. Сюда как... Сюда можно залезть, и мы видим циферку 3. И вон видим маньяка в окне. Я думаю, он оттуда не уйдет или уходит. И он уходит, он может двигаться. Я думаю, он сейчас... Он же может сейчас ко мне подойти. Все, погнали, бессмертие выключим. И закрываем его. Все, считаю, что он закрыт. Ну, мы свободны. Давайте ревизики так говорят. Что еще тут? Ну и, конечно же, дальше мы проходим просто игру. И... Нифига, ревизики мы дошли. До сих пор не прошли. Ты реально? А где тут можно пройти игру? Разве ее нереально пройти? Реально, нереально. Он просто не может зайти. А вот зайти он реально. Посмотрите. Мы просто не можем пройти игру. Реально, посмотрите, мы уходим. Это магия. Обязательно все такие.
Игры должны выйти. Сразу видим у нас люк. Все, мы прошли игру. Вы сбежали от маньяка, так можно было? Давайте следующая глава. Сегодня у подруги была вечеринка. Ну такая. Много гостей. Я хорошо. Всё, у нас следующая глава. Что у нас тут есть? Отмычка, да? Отмычка, понятно. Отмычка, так, гаечный ключ, все, погнали. Нужно поскорее найти выход. Поскорее найти... Блин, зачем это сделали? Ай. Стой, давайте заново. У меня есть такой баг, прикол. И еще как-то называете, не знаю. Смотрите, давайте, телепортики. Откуда игрок, куда, вперед, все, погнали. Нужно поскорее найти выход. Нога! Что там шумишь? Ну да, сейчас все заработал. Хорошо, что у нас еще есть? Можем тут прямо и рассмотреть. У нас есть страница 2. Оружие есть. Это самое главное. О, рейвзики, реально. Просто посмотрите, как же это красиво. Посмотрите. Я сейчас тебя стреляю. Не, походу пофиг. Так, погоди-ка. Боже. Здесь кто-то был. Он реально? Нога! Он... Ему пофиг? Ну, вроде все на месте. Дядь, ну ты ров. Стоп, подождите, а что если еще раз? Нога! А что за черт? Все, короче, смотрите. Чистый лист бумаги, да? Сейчас мы, когда он скажет, ну, вроде все на месте, опять же откроем тумбочку, посмотрим, что он будет делать. В принципе, очень интересно. А что если вот свет открыт, то есть свет горит, и вот он сразу туда пойдет, он как бы идет, да? А? Кто включил свет в ванной? Она как бы выключена. Чел, да ты рофлишь? Куда ты идешь? Нет. Я тебе отвечаю, я не там. Да он меня не... Ну, понятно, это... Понятно, это уже крысец твоих... Блин, мы заждились тут. И, конечно же, заперто на ключ. Что еще может? Так, телепорт. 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 Погнали, капкан нам опять помогает. Что там шумишь? Все, погнали. Нам надо уже нормально как-то делать что-то. Заперто на щеку. Ну, как бы я... Боже. У меня какой-то баг, что нельзя? Смотрите. А? Кто открыл дверь в ванную? Боже ты... В чем? Понятно, понятно, все. Погнали, давайте еще смотрим, что игровая скорость. У нас тут можно прибавить даже скорость. Давайте на 3 прибавим. Интересно? Ой-ой-ой-ой-ой. Блин, прикольно. Ну, надо изменить. На 1. Так, дальше. Атмосфера. Я не знаю, что это. Враги давайте. Посмотри, что за пушечки. Погнали, я не знаю, что я сделал с противником. Попалась! Чем да ты рофлишь? Я не знаю, что это такое.
Но я попалась. Что это такое было? Вперед, телепорт. Нужно поскорее найти выход. Погнали. Мы создали клона. Так, вот тут можно... Мы можем играть за кого-то тут. Дальше враги. А, мы бессмертие забыли. А что если несколько таких бзики создать? Погнали, мне очень интересно. Да. Враги. Приз. Вот это все погнали. Че-то ты ров. Все, можем их тут запереть. Телепорты. Игрок. Вперед. Боже, они открыли. Ой-ой-ой. Снеговики, боже. Чилы, реально. Они без рофа меня туда сейчас затянут. Они не могут. Все, это уже какой-то бред мы посоздавали. Дальше погнали. Враги. О, размеры. Надо нам. Стой, подожди. Враг мертв. Стой, подожди, без ров. Он мертв. Игрок. Вперед, погнали. Нужно поскорее найти выход. Погнали, враг реально мертвый. Твою же. Что за шум? Все, мы тут у нас не заметится. Нужно вернуться обратно в камеру. Что у нас еще тут есть? Продолжить. Погнали. Да, он жив. Так, враги. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Стой, подожди ты. Стой, подожди, он умер. Он реально умер. А? Стой, подожди. Так, погоди-ка. Все, умер. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Че я с тобой? Мианс? Что с ним? Смотрите-ка. Блин, как же интересно это. Посмотрите на него. Это сам человек, который всех похищал детей. Посмотрите. У него из кровь течет. Я так понимаю. Убить и все. Он будет валяться. Ну, клона создавать нельзя. Дальше камеры создать. Ладно, все, давайте в меню. Менеджер объектов. Объект. Погнали, физика. Математика, настройки меню. Боже, Меша. Меня что-то залагало. А все, ребят.
Ну, такой вот наш маньяк получается. Да, 5. Погнали. Куда тут выйти? Да нет, это такое меню какое. Давайте. Давайте перезайдем заново. Или вообще давайте сейчас убежим, чтобы пройти. А уже 3 главу я скоро сниму. Должен снять. Дуна. Погнали в рай. Погнали, забежим быстренько, а то мы тут очень долго уже. Вперед. Телепорт, телепорт. Сразу едем. Быстрее. Можем туда свалить. В принципе, мы видим тут. Посмотрите. Это же тот самый челик. Ну, а челик я уже сбегаю. Мне пора. Если ролик вам понравился, то обязательно ставьте лайк. Ведь этот меню вы можете скачать только где? Именно в канале Hold Call. Из 10 подписчиков я сделаю новую какую-то там концовку и так далее. На следующий ролик я сниму продолжение, к нему будем такое смотреть. Не хоррор, но еще смотрите. Если, кстати, подписывайтесь на канал, с вами был Hold Call, ну и всем пока.